Игра престолов, 6 сезон, 10 серия, Ветра зимы. Дата выхода 26 июня. Вы готовы предстать перед судом и искупить свою вину, либо доказать свою невиновность? Мы должны держаться друг друга, ведь у нас так много врагов. Фрей и Ланнистеры, мои наилучшие пожелания. Что тебе нужно? Я думаю, ты знаешь что. Расскажи ему, что вы сделали. Говори! Ты боишься? Хорошо. Теперь ты участвуешь в большой игре. А большая игра чудовищна. В финале сезона вы увидите, что в Мейрине дела наладились, об этом станет известно. Кроме того, у Матери Драконов теперь есть флот. Приплыла Яра Грейнджой и заключила союз. Да еще и корабли Господ остались в качестве трофеев. Что ж, теперь у Дейенерис есть потенциал, чтобы отправиться в Королевскую гавань. Что предпримут Ланнистеры? Хватит ли им сил противостоять законной королеве?